Тут, тут перед этим мы немножко заговорили о роли, о влиянии кризиса на третий сектор, да. И я бы хотела как бы, сказать такую штуку, что, собственно говоря, причина этого кризиса это чрезмерное потребление и как бы такая парадоксальная штука. А провайдеры они, собственно говоря, предлагают услугу и вот как как бы найти такой вот баланс? в предложении услуги и ее потребности, потому что как бы навязывая лишнюю услугу, мы прямо провоцируем кризис, который в итоге, в общем, как бы по, по замкнутому кругу идет. Так, я, самой, да, я, я, а, вот а, адекватность, и, адекватность, да. адекватность или знать меры в предложении услуги потому что, ну, Да, на все, как ты сказал, я легко обойдусь без необходимого, но мне очень нужно лишнее. Да, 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 вот, вот, как бы, да, это первое, поскольку была задача три, а сейчас все как бы очень быстро движется, да, и, наверное, нужно обратить внимание на те услуги, которые, э такие вот быстрые, точечные, ну, как бы занимают мало времени, потому что, ну, быстро живем, же что на два, на три дня на тренинг мы когда-то могли ездить, в общем. Надо бы это учитывать. И потом, опять же, то, что говорили в Одессе, как бы видеть все-таки этого маленького украинца за, в среде, ну, за чередой э, инфраструктурных организаций чтобы наши провайдеры не забывали о том, что кроме этого есть еще масса населения, которая